маленький храпун. Вот так, и улегся. Маленький храпун. Он накушался и уже спит. Вот он. Мое маленькое, любимое, пушистое животное. Пожалуйста, напишите в комментариях, у кого, какой породы кот живет. Вот это вот с такой большой пачкой, вот это вот, в эту пачку влазит по 1,5 сразу его пакета корма. Вот в эту пачку, вот эту персидскую пачку. Вот она. 1,5 пачки. И мало ему. В эту пачку до бесконечности будет влазить.